Фильмы и литературные произведения о морских путешествиях в эпоху великих географических открытий часто пропитаны романтическими образами и приключениями. Для моряков того времени открывались соблазнительные перспективы. Некоторые экспедиции отправлялись в поисках сокровищ, другие имели более глобальные цели, такие как открытие новых торговых маршрутов или исследование неизведанных земель. Огромные просторы океана становились свидетелями развития различных человеческих качеств, от выдающейся отваги и чести до вопиющего вероломства и трусости. Европейские мореплаватели XV-XVIII веков направлялись в плавание в разные страны и края, и большинство из них ожидало суровая участь. Настоящая жизнь на небольших парусных судах, которые неделями скользили по безлюдным морским просторам, сильно отличалась от романтичных представлений, утвердившихся в культуре. Давайте заглянем в прошлое. Почему повезло Колумбу? В 1492 году, после 36 дней плавания в открытом море, Христофор Колумб наконец-то заметил берег. Долгое путешествие протяженностью более чем на 6000 километров подошло к завершению, но самое большое открытие было впереди. Великий мореплаватель был уверен, что достиг Индии, но на самом деле он обнаружил Багамские острова. И вот неправильное представление о местоположении привело к тому, что коренные американцы впоследствии были названы индейцами. Колумбу повезло. Несмотря на отсутствие карт мира и GPS-навигаторов, он открыл новый свет. Многие другие мореплаватели исчезли навсегда в неизвестных водах Мирового океана, и, возможно, некоторые из них также могли совершить важные открытия, достигнув берегов Южной Америки, Австралии или Антарктиды раньше других. Однако их имена так и остались неизвестными, потому что успехом считалось не только открытие, но и возвращение на родину. Корабельный быт. Жизнь на борту кораблей была далека от комфорта. В трюме было немного места, и моряки должны были беречь пресную воду, оружие, а также какие-то товары для торговли. Еда была представлена главным образом засоленным мясом, солониной и мукой, так она могла храниться долго. Медицинская помощь оказывалась на очень низком уровне, и моряки часто становились жертвами. Например, Васко да Гама потерял более 100 членов своей 160 человеческой экспедиции в пути в Индию. Исследователи оценивают, что в период с 1600 по 1800 годы на кораблях в дальних плаваниях умерло не менее миллиона моряков. Впервые обязательный запас фруктов был введен в британском флоте, где моряков снабжали лаймом, богатым витамином С. Самой серьезной угрозой для моряков была погода. Морская, особенно при вынужденной физической работе на палубе, была неприятным явлением. На кораблях не было выходных и отпусков, однако это была далеко не единственная проблема. Парусные корабли были крайне уязвимыми перед бурями и штилями, потому погода была ключевым фактором успеха экспедиции. На корабле по факту не было возможности согреться или укрыться от палящего солнца. Внезапный шторм мог легко выбить корабль с курса, разбить его о рифы или навсегда утопить. Воды Карибского моря до сих пор служат местом погребения множества кораблей. Тысячи судов, если не десятки тысяч, лежат на дне моря возле Кубы, Гаити, в Мексиканском заливе и у берегов Флориды. По этому маршруту корабли, нагруженные золотом, отправлялись из Нового Света в Испанию. Тонны драгоценных металлов и сокровищ остаются на дне, напоминая о потерянных возможностях. Крысы как главный враг. Крысы тоже были одной из серьезных угроз для моряков. При каждой стыковке с берегом на корабль проникали крысы, становясь серьезной проблемой, способной уничтожить команду и в целом нарушить ход экспедиции. Они супербыстро размножались в трюмах, искали еду и были способны перегрызть все запасы, которые найдут, а это могло привести к голоду на борту корабля. В некоторых случаях порт оказывался слишком далеко, и моряки вынуждены были терпеть многонедельные мучения. В конечном итоге моряки прибегли к давно известному методу борьбы с крысами — приняли кошек на борт. Да, котики требовали своей доли продовольствия, даже если крыс находили в небольшом количестве, но это была небольшая цена за относительный покой. Преступление и наказание. Наряду с лишениями и опасностями извне существовала система жестоких наказаний, необходимых для поддержания железной дисциплины на борту. На таких кораблях, предназначенных для долгих плаваний, соблюдение строгой дисциплины считалось неотъемлемой частью выживания и успеха. Наиболее жестокими наказаниями были страдания на торговых судах. Одним из таких наказаний был так называемый поцелуй дочери канонира. Этот метод включал в себя привязывание человека к раскаленному солнцем орудию и беспощадные удары кнутом.
Затем наказанного могли оставить под палящим солнцем наедине с его страданиями. Жизнь человека полностью зависела от милосердия капитана, который мог решить прекратить наказание или продолжить его в целях устрашения остальных членов команды. Заговорщиков и мятежников иногда вешали на мачтах, а иногда использовали казнь через протаскивание под килем. Это означало опускание осужденного головой в воду и транспортировку его под корпусом корабля. В большинстве случаев это заканчивалось смертью, но были и те, кто сумел выжить. Независимо от исхода, оставались ужасные рубцы и раны, и потеря крови могла стать фатальной. Кроме этого, на многих кораблях существовала практика наказаний, включающих пытки и издевательства. По сути, жизнь моряков полностью подчинялась воле капитана, и даже незначительные проступки могли привести к страшным последствиям. Но на парусных кораблях не только матросы испытывали жестокость судьбы. Перевозка рабов была обычной практикой, и эти несчастные люди были помещены в трюмы кораблей против своей воли. Их жизни имели стоимость, да, но только как товар, который стоил гораздо меньше, чем самый неопытный матрос. Путешествие от берегов Невольничьего берега в Африке до Северной Америки могло занять около 2 месяцев. Весь этот период рабы находились в кандалах и оставались в трюме, ни разу не выходя на свежий воздух. Капитаны не имели интереса в том, чтобы истощить свой груз, но и тратить лишние ресурсы на их благополучие они не собирались. Совсем чуть-чуть еды, недостаток воды, адская жара и постоянная стесненность делали невольников совершенно беспомощными. Далеко не все из них доживали до того момента, когда корабль достигал своего пункта назначения, и их тела обычно сбрасывались в океан как ненужный товар. За 2 века, 16 и 17, порядка 11 миллионов африканцев были похищены и порабощены. И именно их силой создавались европейские колонии в Северной Америке, и жизни этих несчастных рабов стали неотъемлемой частью истории тех времен. С древнейших времен профессия моряка считалась суровой и опасной. Знаете ли вы рецепт грога или что такое собачье печенье? Зачем солили лимоны и кто ел мертвого француза? Экипажи уходящих в дальнее плавание кораблей и в наши дни подвергаются опасностям, тяготам и лишениям. А уж в прежние времена любой дальний выход из порта мог оказаться для корабля и его команды последним. Нередко случалось, что корабль прибывал в пункт назначения с наполовину, а иногда и того больше, поредевшей командой. Быт моряков был весьма спартанским и лишённым излишеств. Сегодня мы расскажем вам о том, чем питались и как жили моряки до изобретения консервов, витаминов и железных кораблей. Морские волки древности. Со времен античности в мировой истории известны случаи крупных морских сражений или дальних морских переходов. Однако мало кто знает, что древние моряки чаще всего пользовались каботажным способом мореходства, то есть ходили вдоль берегов. На ночь древние мореходы обычно швартовались к берегу, спускались с судна, готовили себе горячую пищу и спокойно спали. А значит, их перемещения были ограничены берегами и удобными бухтами. Даже пересечение Средиземного моря, внутреннего моря известнейших древних цивилизаций не представлялось столь сложным, если это делать по кратчайшему маршруту и при условии хорошей погоды. Такой стиль мореплавания позволял охотиться на берегу, рыбачить, собирать свежие фрукты и другие дары природы. Поэтому весьма парадоксально, но рацион и быт моряков в древнейшие античные времена был значительно более приемлемым, нежели позже. С падением Римской империи наступили темные времена Средневековья. Но несмотря на общепринятую характеристику о падении общей культуры из-за варварских завоеваний или переселений народов, мореплавание активно развивается. Моря покоряют отважные мореплаватели, викинги. Они ходят значительно дальше, чем их древние коллеги. Дракары с головами змей и драконов появляются у берегов Англии, а затем и по всему Средиземноморью. Для таких походов требовалась не только большая храбрость и смекалка, но и неплохой рацион. Шутка ли провести в открытом море несколько месяцев на деревянном корабле? Помимо рыбацкой добычи, в широкий обиход входят различные вяленые виды мяса, сушеные или до поры до времени свежие овощи. Основой рациона стал сушеный хлеб, постепенно принимая форму сухарей. А вода, которая зачастую портилась и тухла в ненадежных деревянных бочках, была заменена дешевым элем или более дорогим медом. Алкоголь значительно дольше хранился в бочках и реже портился. Интересно, что суровые скандинавские мореплаватели брали с собой в поход живую пищу — коз, овец, птицу. Постепенно по мере похода она употреблялась в пищу.
Готовили прямо на палубах. Немногим отличался быт и рацион на более поздних кораблях, торговых кагах Ганзейского союза и новгородских купеческих ладьях и качах на Балтике. Средиземноморские корабли рыцарей и ионитов, флоты итальянских морских городов-государств и бывший в ту пору могущественным турецкий флот жили приблизительно так же, с поправкой на местные и национальные продукты. Новые горизонты и новые проблемы. Обычно, когда в школах рассказывают об эпохе великих географических открытий, учителя умалчивают, с какими трудностями сталкивался экипаж корабля в далеком или даже кругосветном походе. Зачастую шторм, мертвый штиль и другие опасности разбушевавшейся стихии меркли перед банальными бытовыми проблемами, с которыми сталкивались моряки. Например, в знаменитый поход Васко да Гамы в Индию отправилось 170 человек. Вернулось же всего 55 экспедиция Колумба, кругосветное плавание Магеллана. Все они имели схожие проблемы. По-прежнему основной головной болью капитана, баталера, ответственного за раздачу воды и алкоголя и кока, было питание экипажей.